Шут был вор, он воровал минуты, грустные минуты тут и там, грим, парик, другие атрибуты, этот шут дарил другим шутам. В светлом цирке между номерами, незаметно, тихо, налегке, появлялся клоун между нами, иногда в дурацком колпаке. Зритель наш шутами избалован, жаждет смеха он, тряхнув мошной, и кричит: «Да разве это клоун, если клоун должен быть смешной?» Вот и мы, пока мы вслух ворчали, вышел на арену, так смеши. Он у нас тем временем печали вынимал тихонько из души. Мы опять в сомнении, век 20-й, цирк у нас, конечно, мировой. Клоун, правда, слишком мрачноватый, не веселый клоун, не живой. Но он, как будто в воду канув, вдруг при свете нагло в две руки крал тоску из внутренних карманов наших душ, одетых в пиджаки.